длительно на приеме 1 ампер 1 вот это значит мне винны а мне на 2 ампера 2 ампера чтобы 2 часа выдавал 2 ампера 2 ампера 2 часа ну вот это такая мне надо стабили... стабилизатор стоит тут ну там полтора написано ну а приставка же 10 ватт 10 ватт при 5 вольтах 10 ватт значит номинально, чем минимально, полтора ампера. Ну, а если здесь ватт, я считаю, что 2 ампера должен запас какой-то быть. Но там, если будет 5 вольт, то приставка возьмет то, что ей надо. Там, чем один ампер, чи полтора, чи 2. но ну, получается максимум 2 ампера. Так что мне надо при таком напряжении. При такому напряженні, бо стабілізатор на блокі питання. Внутрі там приставки. Нема стабілізатора. А стабілизатор в блокі питання. Так, Геннадій, нас скоро відключать. Давай ми показываемся. Три хороші ти модуляцию, як в эту, як у Спатыкача сейчас, красиво модуляція. На прийомі. добре, на хай буде, раз раз, хай буде. Да, Федор Петрович, все будет працювать, один ампер полностью вашу приставку. Ну, это опять, если вам оно не надо, то нафига. Купить просто аккумулятор хороший и все. И там преобразователь на него поставьте. Там вот в магазине продаются преобразователи с 5 вольт и стоит регулятор. Можете поставить столько, сколько не с 5 вольт, а с 3,7 вольта. Він переводить во столько, во сколько вам надо. Там стоит регулятор, и выставляете ему ну все. И будет выдавать там, ну понятно, то, что э, маленький совсем, то и будет выдавать до 1 ампера. И если вы купите там есть большие уже с радиатором, то тогда может там и до 3, и до 10. И, ну, цена и ты пытать. Я вам этим не занимаюсь, поэтому точно не могу сказать. Ну, подавиться в интернете мало ясно, понятно я хотел попроще взять 6 вольтовый мощный, хороший 6 вольтовый и поставить стабилитроны есть стабилитроны, мы на что оказывается 1,5 ампера или ну 2 параллельно поставить на 5,6 вольта, ну можно там подобрать что-то 5,2 5,3 ампера, че-то вольта я думаю пойдет стабилитроны поставить за счет стабилитронов может там что-то получится, подобрать нагрузку такого, ну, не сразу включать приставку, а подобрать нагрузку, чтобы шло там полтора-два ампера и подивиться а какое будет падение. Ну, я так считаю, что попробовать так, Геннадий. Ну, что, наверное, выключать будем. Прием. Ну, да, можете выключать. Да, будет, будет. 36-модный, да он с хава и ничего ему не будет. Не переживайте. Он вас вас блок питания, аккумулятор посадит настолько, там же стабилитрон стоит в самой схеме поэтому ну, проблемный бачу. Не, ну есть приставки с внутренним питанием. У меня отдельный, отдельный блок питания. Мне так порекомендовали, так и, так и у меня две приставки такие. А это последняя там сестры, то там внутри. А то поганая погана приставка, что внутри. А тут, пожалуйста, обычно блоки питания выходят из строя. А тут я могу и самодельно сделать блок питания на 5 вольт и пользоваться приставкой со своим блоком питания. Ну так от 220 вольт. Ну а от аккумулятора надо пробовать. Надо пробовать 6 вольтовый. Да хотя бы я у сестры могу взять 6 вольтовый с весов, с весов. И провести испытания. Пока же весы не нужны, надо... Да я сегодня был на было просто вытянуть оттуда этот аккумулятор, зарядить хорошенько и... А его, а потом купить такой самый. Так, Геннадий, все. Остается ты один. Во всех повыключали электричество. Меня тоже скоро выключат. то давай удачи. Пока. А да ты был, что тебя не было? Ты где-то в разъездах был, на приеме? Да, ну, а, и, и ездил, и в теплое крае. А, ну це хорошо, да. Це хорошо. Лучше відпочивати, чем тут мучиться. Ну, в тебе муч... мучений нема у нас от з цим електричеством Марокко, Марокко. Так, Геннадій, ну хорошо, ти відпочив, значить тепер за роботу. Работай, визывай, приглашай. Там хороший радиолюбитель, це появився активний спотикач, Позовний. Красиво мені понравилось. Укроп з ним сработав. Я визивав, він мене не прийняв. этот Витя э, Мираж тоже вызывал, его тоже не принял. Ну, кто из У меня там мощность маленькая. Ну, а укропа принял 9 баллов. То модуляция мне мне понравилась. А укропка, а там у него такая обработка, наверное, оказывается. Ну, кто из Все, я закончил, Геннадий, пока 73. Что там, Витя, что там?